Добрый день, уважаемые друзья! Я решил своими руками сварить небольшой камин. Камин-печь, скажем так, на дачу. Я смотрел очень много видео, и так как сварщик, по-русски сказать я никакой, но у нас в России, в матушке, каждый мужик умеет делать все, но по чуть-чуть, я постараюсь сделать так, не хуже всех. Все это вы оцените на нашем видео. Я попросился у друзей в гараже сварить из бросовых вещей вот этот вот печь-камин, скажем так. Для этого мне понадобилась старая арматура. Вы поймете, для чего это колосники. Швеллер, уголок. И из нового у нас только лист металла. Я взял 5. Кстати, обращаю внимание, я нашел от старой газовой плиты дверку. Вы поймете, для чего она мне нужна и с каким стеклом. Для этого, уважаемые телезрители, мы сделаем хотя бы наброски. Сейчас вы поймете, как и что я собираюсь сделать с того материала бросового, который у меня есть. Черчу я не профессионально, чтобы вы понимали. Низ это швеллер будет, все остальное наращенные стенки. Да, уважаемые зрители, я исхожу из того, что у меня есть в остатках. То есть я по минимуму пытаюсь закупиться, чтобы в первую очередь это было дешево и не хуже, чем в тех магазинах, которые мы покупаем. То есть вы на моем примере, я так понимаю, сможете сделать то же самое. Длину я еще раз скажу 64 сантиметра, так как кусок швеллера у меня именно такой. Низ это уголок, он 70-й. Он добавляет в ширину с двух сторон по 7 сантиметров. Еще получается у нас нижние практически, так, сам швеллер 22 плюс 14, это в районе 40 сантиметров. Я думаю, для топки этого будет достаточно. Друзья, меня товарищи пустили в автосервис. Это помещение вообще не предназначено для сварки, но я попытаюсь сделать, так сказать, на коленях именно здесь. Для этого мне понадобится самый простейший материал и инструменты. Это удлинитель, болгарка, сварка, обязательно очки для резки, маска и уголок. Прям, скажем так, на коленях. Для того, чтобы отпилить, я одел очки. Это элементарная техника безопасности, что я вам советую, чтобы никаких неприятностей не было. Заранее положил на арматуру те части, которые я собираюсь отпилить. Друзья, я здесь должен прихватить, потом я проварю. Я увеличиваю ширину топки. Друзья, я отрезал 2 арматуры, заметьте, они старые, я их нашел на металлоломе, они были согнуты, я их просто молотком выпрямил, эти этапы я вам не показываю. Я их приварю с углублением в 5 мм справа и слева, вот. Это держатель, по-русски сказать, для колосников, то есть... Вот, друзья, смотрите,
здесь прихватка, здесь прихватка, здесь прихватка и арматуры под держатели, под колосники. Когда я почему сейчас все не провариваю, я всю конструкцию постараюсь собрать, а потом целиком проварить. Может быть правильно, может быть неправильно. Еще раз повторюсь, я не профессиональный сварщик. Друзья, я сварил колосники, все прихватил. И сюда мне нужно 2 боковых листа. Эти боковые листы, я единственное, что сделаю из нового металла, с пятерки, тот лист, который у меня был. Я отметил по 33 сантиметра справа-слева, я сейчас отрежу и буду приваривать. И плюс эти 7 сантиметров у меня получается зона топки в районе 40 сантиметров. Друзья, у меня получилось, я отрезал 2 куска по 33 сантиметра. Чтобы вы понимали, это у меня будут боковые стенки. Сейчас я прихвачу и потом буду уже обваривать. Вот что получилось приблизительно. Где-то я проварил с одной стороны, где-то с другой. Лицевая, вверх. Друзья, как вы видите, я собрал боковушки, центральную и заднюю, но не до конца, правда. И из того, что у меня было, вот мне друзья дали кривой лист, вот вы можете здесь видеть, я его положил. И это тоже, то есть с бэушного я собрал, чтобы дым шел сюда и выходил, как можно больше отдачи КПД было у печки. Вот что у нас получилось. Это лицевая сторона, это зольник. Мы еще все, я буду проваривать, обрабатывать. Друзья, смотрите, я нашел обрезки уголка. Предварительно с от газовой плиты я снял стекло, вот, которое было в начале. Оно, естественно, короче оказалось. Вот. Я его не почистил, почищу, сварил с 25-го уголка под это стекло по сантиметру с каждой стороны побольше вот рамку. По ней приблизительно отмерил, не знаю, правильно нет. Вот я сделал пропилы на верхней крышке. И сейчас я их просто пробью. Друзья, вот смотрите конечный результат нашей работы. Скажу честно, кое-что я просил сваривать другу, то есть я его беспокоил. Смотрите, что у нас получилось. Мы зашлифовали где уголок, сделали дверь с того стекла, которое я взял от газовой плитки. Посмотрите, положили колосники и сделали выдвижной. То есть вот что у нас получилось. Я неопытный сварщик, но все, что видно. Я еще хочу здесь впоследствии, мы вам покажем, наварить ребра жесткости и закрыть аккуратным красивым листом металла. То есть это будет своего рода конвертер. Сейчас мы первый раз постараемся зажечь его. Друзья, сейчас попытаемся зажечь. Я хлам со двора весь мусор туда засунул.